Вітаю всіх на каналі Костельов Онлайн. Я Дмитро Костельов, і я хочу всім вам офіційно сказати, що ваші мрії мають здійснюватися. Ви мені писали Діма. тебе вже на каналі були всі найвідоміші майстри, які є взагалі на цей час в просторі Ютубу. Але Аллаха нема. Друзі, дійсно, ми дуже довго планували цю зустріч, і нарешті мрія мільйонів моїх глядачів Алах Нераджан, ведичний астролог на моєму каналі. Вітаю, Аллаха. Привітствую вас. Ваших Готов к вашому. <реш> я готов відповідати на будь-які ваші випадки з удовольствием. Тим більше ви мені так приємно представили. Слушаю. Ну, вас. Аллах, ми вас теж слухали періодично і цікава ваша думка і ваша позиція. Давайте спрощаємо, так як ми ще ніколи з вами не бачилися. Я завжди людина, яка вперше на моєму каналі, запитую: от ви, як ведичний астролог, Ви бачите цю перемогу України взагалі? Ви її бачите? Вона є? Да. Вы меня сразили этим вопросом. Она не только есть, она все ближе и ближе. Mm -hmm. Это же очевидно. Давайте так, даже не астрологически, просто посмотрите ретроспективу того, что происходит за последние три года: Давай. где они были и где они сейчас, в каких вы обстоятельствах международных были, и в каких вы уже сейчас. Просто в моменте это немножко страшно выглядит для тех, кто там принимает эти удары. Но на самом деле все кардинально и все лучше с каждым месяцем. Mm -hmm. Але ж дивіться, дуже цікава ситуація, що от президент приїхав з Вашингтона з Нью-Йорку, і всі преса масово пише, що нічого не привіз, зброю не дали, підтримки ніякої немає. От дивіться, і тут і, знаєте, як завжди кажу, інформації багато, але езотерична частина, якою ви займаєтесь, вона пояснює інформацію з інших шляхів і отримує знання з інших шляхів. От на вашу думку, на сьогоднішній день є підтримка України чи її немає? Поддержка Украины откуда? США. Божественное, божественное есть сто процентов. Что касается США, это политический вопрос. Это гораздо более сложный вопрос, чем вы себе думаете. Угу. Потому я я что, что США это нет такого понятия США. Есть различные течения, есть различные партии, есть различные подходы. Це складний вопрос. Ну, я з ну це я, я з я розумію, тому що ще напередодні виборів. А давайте все-таки про божественну підтримку, так? Ми завжди говоримо, ну, хто в якій традиції виріс, християнські або інші. Ми розуміємо, що підтримка Бога, вона на тобто вона є в Україні. Тому що хто зараз напишуть Діма, Бог би не захотів війни майже три роки і знищення території, міграції, переміщення і виїздів і смертей. Смотрите, давайте. правильно посмотрим на этот вопрос. Uh -huh. С точки зрения дхармы, я ведический астролог, и поэтому на все смотрю с точки зрения дхармы. Украина ⁇ это наставник. Наставник должен иметь момент преображения, когда он входит в это состояние осознанности. Это непростой путь. Он всегда требует какого-то перелома. Конечно, это может быть осознанно сделано, но за 30 лет это не было сделано осознанно. Поэтому это будет происходить через... Испытания. И эти испытания, и эта война, это и есть испытания, которые даны для того, чтобы Украина стала наставником. Все очень просто. Более того, все это происходит довольно длительный срок. Уже сколько? С 2014 -го года уже 10 лет. Да. Обычно достаточно от 7 до 12 лет, чтобы иметь преобразование внутреннее. И так сейчас 10 лет. Этого достаточно. И поэтому сейчас идет большой период, который позволяет преобразоваться в Украине. Он начался где-то в мае 24 и закончится в апреле 25. -го. Более того, прямо сейчас идет вот эти два месяца сентября-октябрь, когда благоприятно Украине начинать действовать. Первое действие уже было сделано, когда Курск отчасти пострадал и Украина показала, что она способна действовать. Теперь должна быть вторая часть более сильный уже фундаментальный удар, который поставит на колени Россию и сделает ее готовой к переговорам. Вот смотрите, кажется, ой, какой ужас, какой ужас, это страшно, это страшно. И там он поссорился с Зеленским, с Трампами и так далее, и так далее. Но нет, вдруг оказывается, что 8 миллиардов он привозит. Но вдруг оказывается, Европа подтверждает 50. Понимаете, все, что происходит, это все лирическое. Есть вещи, которые фундаментальные фундаментальные. Сейчас Украина находится в моменте, когда она может достичь невероятного. Вот прямо сейчас. Uh -huh. Более того, начиная с октября у России период до конца года больших потерь. Если соединить эти две вещи, получается, что если сейчас, вот прямо сейчас, не через месяц, а именно сейчас, еще в октябре будет нанесен серьезный удар, будет серьезная победа. Насколько mm -hmm. серьезный да, настолько серьезная победа. Используйте эту возможность. Такая возможность у Украины была уже в мае 23 -го года. Тогда затянули Украина, затянула момент наступления, много говорила и не делала. В результате вот это окно возможностей в 23 году вы пропустили. Mm -hmm. Сейчас еще это окно возможностей открыто. Действуйте. Окей, ну дивіться, тоді пам'ятайте, ви говорите про контрнаступ, про які говорили з усіх місць, де тільки можна. Але може наші ну, керманичі роблять висновки, тому що про курську операцію навіть ніхто не знав. Тобто, судячи з ваших слів, вони роблять правильно не говорять, а просто наступають. Про Курську операцію ніхто не знав, кроме нас. Ми з вами ще не спілкувалися, але ми в самому початку року говорили, що летом Україну ждет небольшая победа, а потім. В октябре, если Украина сделает следующий шаг, большая победа. Вот этот октябрь пришел. Угу. Вот сейчас закончился коридор затмений, время действовать. Я поэтому на самом деле согласился пообщаться с новыми каналами, с новыми людьми, чтобы донести, может быть, эту информацию до ваших, как это на украинском? Глядачи. Кого? Как? Глядачи, глядачи подписники. Нет, руководителей. А, руководители. Что сейчас... Сейчас нужно, не откладывайте. Вот. В прошлый раз, мне кажется, такое впечатление в мае, что вот они все приготовили, но чего-то да. не хватало, что-то ожидали, вот сейчас подвезут. И вот поэтому думаю, ну какая разница, сейчас начинать или через месяц, давай вот мы дождемся, чтобы все подвезли. Uh -huh. А в результате они дождались того, что так укрепилась оборона России, что ничего не смогли сделать. Точно так же сейчас. Сейчас Россия очень уязвима. Сейчас Россия в максимум бросила в этот угледар, закрылись они в этом колпаке, который все говорят они прорыв сделали, они себя закопали там в этом как это сказать, котле, котле но за такие сами мешочки. же туда залезли. Да, да, в чем проблема, ребята, сейчас нужно действовать, не через месяц, сейчас. Окей. Тобто, дивіться, але пройшов минув рік, і ви кажете, що в періоді трансформації треба 10, 12 7-12 років. так? Тобто, дивіться, рік назад і зараз, от на вашу думку, е по відчуттю Україна зробила ці висновки, і знаєте, може, змінилася в статусі. Там вона була попрошайкою, наприклад, а зараз сама готова лід лідирувати і сама робити якісь конкретні дії. Ні, Україна нічого не зробила. Україна має зробити доволі много шагів. Это не такая простая история. Украина должна прежде всего внутренне преобразоваться. Но у вас даже коррупционеров не начали ловить. У вас этот главный судья там отпущен и бегает. Вы, вы вообще, вы вдумаетесь в то, что происходит. Это называется ручное управление. Какие бы там ни были у вас хорошие лидеры или плохие лидеры, это все не важно, потому что должна быть система. А системы нет. Многие говорят, у вас конституция хорошая, системы нет, она не работает. Пока вы внутренне не изменитесь, ничего не будет. И все, что происходит, нужно для того, чтобы вы не только на фронте победили, но и внутри изменились. Понимаете? Угу. Тут иначе не делается. Ну, цікаво. Я сам погоджуюсь с Багатим. давайте так: уже у нас в Украине багато кто что коррупцию не можно прибрать. Уже все. Уже иначе люди трохи поклали руки. Знаете, говорят, ну блин, на этой коррупции ничего не можно работать, потому что она тотальна. Что вы скажете? Можно с коррупцией в Украине что-то сделать? Побороть? Смотрите, сейчас я вернусь к тому, что уже сказал. Идет период, год возможных преобразований. Да. В карте это солнце, которое образует випарита раджа йогу, это говоря языком джиотиш. Да. Соответственно, это время, когда власть должна измениться. Не в том смысле, что конкретный человек уйти, а в том, что смысл, сама система должна и может измениться. Поэтому, если вы поменяете Конституцию, то все произойдет. А с точки зрения астрологической, сейчас окно возможности изменить ход истории. Потому что, если вы знаете, что если принимается Конституция, фактически идет переоснование республики, и это уже другая натальная карта. И это сейчас можно сделать осознанно. И сама судьба дает эту возможность. Просто ей нужно воспользоваться, вот и все. А, а, взагалі, от ми, щоб так, щоб так багато тем хочеться підняти зами одночасно. А ви, от по зіркам, бачите, що Україна зміниться в плані територіального устрою, що це буде була, була держава унітарна, а стане федеративна. Щось ви скажете нам про це? Діло не в тому, що яка вона наша стати унітарна не об этом йде річ. Система управління це означає, система. осознанного управления системой управления. Простите за тавтологию. Да? Вот смотрите, сегодня система у вас что такое? Парламент, правительство, да. органы. Что это такое? С точки вот сравните с человеком. Это ум, чувство, тело. У меня вопрос, а где интеллект? Где разум? Где совесть? Вы сейчас, как и большинство стран в мире, полуфабрикат, понимаете? Вас половина. этот человеку вот так вот обрезали, головы нет, совести нет, духовного нет, только материально, только желудок. Uh -huh. И вот у вас сидят там эти торговцы в этом желудке и пытаются что-то решать. Ребят, вы что? Менять нужно, в принципе, эту систему. То есть должна быть совесть, должна быть система разума, должны быть наставники в голове. Наставники, не торговцы. Торговцы это хорошо, когда они организовывают процесс, что лучше, что хуже, где дороже, где дешевле. Но плохо, когда они пытаются управлять государством, что они начинают его продавать, uh -huh. нет ничего проще изменить всю ситуацию. Нет ничего проще. Достаточно перевернуть все к разуму то есть разумно сделать. Наставники должны управлять, соответственно, должна быть рада. Ну, как-то называют это на старый манер, там, вторая палата парламента. Да. На самом деле это не просто вторая палата такая же, как первая, а это, в принципе, другая история. Это люди, которые должны избираться как наставники. Ага. И наставники должны заниматься мировоззрением, идеологией, судами, информацией. Тогда все будет хорошо. Тогда, условно говоря, если детей воспитывать нормально, то и коррупции не будет. Аллах, а есть вообще какие-то такие примеры, на вашу думку, с чего в Украине брать, как можно даже скопировать, або взять из приклад, то как это может быть устроено и правильно будет? Конечно есть. Взять любого развитого человека и сделать по аналогии. В этом мире пока нет ничего более системного, развитого, того, что мы знаем, кроме человека. Возьмите развитого человека и сделайте систему по аналогии. Если вы говорите о государствах нету конечно потому что это все старая система потому что сейчас сейчас человечество переходит в новую эпоху соответственно система должна меняться то есть внешне уже поменялось уже интернет есть доступ и гуглы а внутренний пока еще не изменилось и пока не изменится будут вот эти страдания что вся эта, вся эта от начала до конца война только для одного чтобы Украина изменилась чтобы она как наставник показала путь куда нужно идти Вот и все Я, я чогось вірю в це, пане Лах. Але давайте так, тепер до багато наших глядачів пишуть, що війна, Діма, вона закінчиться або перемовинами, або страшними якимось війною на фронті. От, на вашу думку, це закінчиться війна перемовинами, чи це на полі бою буде? Да Вначалі це буде серйозна победа на полі бою, яка плавненько перейдет в. Нормальные договоренности, когда передача просто завоеванных территорий России будет постепенно сделана. Uh -huh. Причем постепенно очень быстро, потому что через 2-3 года Россия просто сдохнет из-за этих санкций, а их никто снимать не будет. Даже если Украина проиграет их, тем более никто не будет снимать. Понимаете? Это просто. Понимаете, что такое Россия сейчас? Россия сейчас деградирует. Она впитывается, буквально вписывает, поглощается Китаем. В 27 28 когда Китай начнет войну, а он начнет войну вторую, если Украина не выиграет, он начнет войну, uh -huh. то Россия будет участником войны, и она окончательно разрушится. На самом деле это парадокс, это какой-то божественный сарказм, потому что Россию может спасти только Украина, если победит. Ну, типа я ну, раз, так, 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 так. Ведь другой вины, значит? Украина сегодня платит вот этими смертями за то, что не хочет меняться. Uh -huh. Все это происходит, чтобы она изменилась. Она не хочет меняться. Вот эти как мордатые были у вас в парламенте, так и сидят, и так и ничего не изменится, если вы это не измените. Россия еще хуже ситуация. Она смертью заплатит за свое рабское поведение, за предательство. Вот и все. Uh -huh. А вообще, дорогие друзья, вам нужно понимать, что в основе всего знание. Просто изучайте знание, и все будет хорошо. Оно совершает чудеса. Знание дает возможность идти типа под харму. Вот Украина не нашла свою харму, хана. Россия не нашла свою харму, хана. Ну с ним бог с ним. Но вы там можете найти свою харму. Хотя бы детям своим дать харму. Uh -huh. У нас, кстати, скоро идет, начинается курс для деток от где-то 7 и до 18. Разные просто группы. Это Гурукул и колледж, где можно обучаться. 6 октября мы стартуем. Добро пожаловать. Uh -huh. Кстати, что хотел сказать, что много людей помогает, и просто в фонд поддержки образования вкладывает деньги, и потому детки могут учиться бесплатно. А те, кто может помогать, может помогать фонду, а значит самому себе делать себя удачливее. Кто знает, о чем я говорю, должны это понимать. Друзья, тут вся информация в описании под видео. Почитайте, сверните, очень интересно. А давайте так, что для неофитов. Что так такое харма? Это как призначение шлях? Что так такое харма? Как вы трактуете ее? Харма... Ну, мы знаем, дхарма самый близкий перевод предназначения. На самом деле дхарма означает природа. Uh -huh. Природа, какой ты есть. Суть, татва твоя суть. Uh -huh. Потому что ты такой для того, чтобы пройти этим путем. Это одно и то же. Этот путь, твоя цель, и ты сам это одно и то же. Потому что ты такой, чтобы пройти этим путем. Uh -huh. Понимаете? Поэтому. Познав свою природу, ты понимаешь свой путь и куда идти. И ты счастлив, потому что душа радуется, что ты на правильном пути. Окей, ну бачите, друзі, якщо ви е, хто, хто ще не знає про ведичну астрологію, про джойдж-астрологію, там ви читали, може, грецьких філософів. більшість з них, які, які Джойцеш-астрологи говорить, треба знайти своє призначення, і вам в житті буде набагато легше. Це круто, класно, але от, повертаючись до нас, е, от люди питають: от, от чи є в зірках взагалі, в астрологічних показниках, якийсь такий переломний момент? Ви сказали, що буде перемога, а оцей переломний момент в зірках, ви якось бачите, його можна використалізувати в якихось датах, в термінах? Мешках. переломный момент прямо сейчас Зараз, да. прямо сейчас именно сейчас происходит момент когда ваши активные действия переломят момент но есть нюанс uh -huh. ваша как это сказать слабость если вы будете вести себя как сопли простите она приведет к тому что вы не сможете переломить а тогда последствия очень интересны. вот подумайте если вы сейчас ничего не сделаете и постепенно будете соскальзывать дальше за Россией в это болото, ага. то мало того, что вы будете страдать, то неотвратимой станет война в 27-28. Ага. И то, что сейчас есть война, она станет, как это вам сказать, цветочками, а ягодки ага. будут тогда. Но... Друзі, хто мене дивиться, нас в ефір багато подивляться, як завжди. Тому, будь ласка, дійте. Я знаю, що нас дивляться в різних е, кабінетах. Дивіться, думайте. Я думаю, що український народ готовий для того, щоб мінятися, і треба, щоб мінялися всі разом з керівниками. Добре, пане Олег, окей, люди питають, говорять про те, що окуповані території, там, де, де на лінія фронту, проходить на, на найбільш економічно важливих зонах, де найбільше покладів, і енергоресурси дуже серйозні. І всі переживають, що. 24-25 год будут какими-то катастрофичными с точки зрения экономики. Вот зеркаль бачить экономический рост, рост потенциала Украины на ближайший РИК. он? Экономически с Украиной все будет хорошо. Это совершенно удивительно, но это так. Последние три года, казалось бы, это война, и должно быть плохо, но нет этого нет, и в карте этого нет, так что не нужно переживать. Экономически все хорошо. Другое дело, что ну, сколько, бы, сколько бы вы на кого-то не рассчитывали, Нужно рассчитывать в идеале на себя. Нужно сейчас меняться. Сейчас, извините, нужно убирать НДС, чтобы, чтобы экономика становилась высокотехнологическая. Именно НДС блокирует высокие технологии. Нужно сейчас заниматься внутренним пере, пере, переформатированием. Нужно сейчас заниматься, вы как наставники должны заниматься Дхармой. Вы должны менять ООН. Вы должны предлагать варианты, как помирить США и Китай. Вас сейчас слушает мир, а вы чем занимаетесь? Все мы тут слушаем Гутьерри, шестой хиней, которого на последнем вот этом собрании Оновском выпустил? Вы, вы слышали об этом? Да, Это да. же какой-то нонсенс. Он же говорит: ребята, идите ко мне. Я тут вы в концлагере, а я тут буду решать за вас, что хорошо, что плохо. А Украина что молчит? Так если вы молчите, то почему вы думаете, что что-то изменится? Сейчас все все козыри в руках России. Ой, простите, России, Украины. Россия как раз наоборот сейчас в положении очень слабом. Дивіться, правду говорити цей парадокс існує, тому що війна триває, а люди ну люди живуть. Я розумію, що велика кількість людей виїхала і менше залишилося, але вони все одно працюють, живуть. Але на рахунок ООН, наприклад, Ізраїль вже визнав Гуті Ерша Песони Нонграта. Тобто дивіться, в Україні дали прецедент. що якщо тебе щось не влаштовує, твоя позиція, статус, то може теж жити країни зараз можуть міняти мир. Це Україна номер одні і Ізраїль номер два. Ізраїль починає діяти. Украина пока не видно. Надеюсь, вы начнете ну, думать уже об этом. Ребят, нужно меняться. Ну, пора уже. Пора. Уже третий год война. У вас судья, понимаешь, бегает от, от наказания. Для да, о чем вы говорите? Вы же, вы же смешны просто. Нет, Хотя... это вы говорите, мне, мне тоже смешно, я не могу понять, почему это так и бывает, и почему это всех влаштовывает. Вот почему это всех влаштовывает за 10 лет войны, все, ну, все же хотят этих трансформаций. Может кто-то на словах, а может ну, не хватает, не это чудеса. Знаете, я могу только одно сказать. Знаете, ответ, он тот же. Нужно изучать знания. Мы говорили про знания для детей. У нас, кстати, для взрослых тоже 13 курс начинается по поводу уже взрослых, как стать счастливым. Но это другая история. Если интересно, приходите в гости. Это, конечно, классно. Друзья, это очень классная тема. Я все тоже планирую учиться на астролога. Мне уже хочется, есть такое большое желание. Я тоже думаю про что-то такое. Поэтому дякую, что рассказали. И все-таки на финал, Багато моїх глядачів пишуть, та Діма, це Росія може воювати вічно. Ти подивись, скільки в неї ракет. Вона, вона там все життя вкладала в цю оборонку. От скажіть, в Росія реально може воювати вічно, не реально стільки ресурсу. До 28-го в Росії не буде, Забудьте об этом. Ага. Вот это вот так: в вот. 28-му ви можете перемахать рукой. Ну, от сделайте, пожалуйста, хоть что-то для этого. Внутреннее преобразование Украины — это спасение мира и в том числе России, но ну не самой России, а именно людей в России. Uh -huh. А как так сделать, чтобы Украина не полетела разом с Россией? То с чего мы начинали. Сейчас момент действовать. Сейчас момент действовать на фронте. Сейчас момент заниматься коррупцией. Сейчас момент внутреннее переустройство делать, убирать НДС и другие налоговые решения. Сейчас момент Конституцию переписать. Сейчас нужно объявить, что Конституция будет применяться и в феврале ее заменить. Вот очень просто всего-то объявить, обсудить, в феврале заменить. Все. Не вопрос, какая будет Конституция. Она будет, в принципе, давать новую карту Украины. Это и есть изменение. Я вже так багато погоджуюся з вашими думками, але на рахунок от все таки на початку війни. Ми ж фіналі багато говорили в українських е аналітиків, що Україна має зараз запропонувати щось нове, новий варіант ведення бізнесу. Місце, де люд кожна людина може реалізуватися. Кожна люкожній людині є місце, і тут буде почунек. Це не констабір, а місце, де вона вільно дихає і де їй комфортно. От на вашу думку, ще залишається в Україні оця можливість. Стати цим зірцем, як ви сказали, наставником, і запропонувати. Ну, бо щось заважає, можемо втратити цей коридор можливостей. Ні, коридор можливостей є до кінця апреля. Ребята, це дуже маленьке час. Нужно зараз просто брати угу. і робити. Брати і робити. Пане Алаху, дуже дякую вам за цей прекрасний ефір. І мені було дуже приємно. Надеюсь, і вам, надіюсь, що ви будете частим гостями на моєму каналі. Дякую дуже вам До зустрічі.